Всем привет! Сегодня буду готовить супер ПП сэндвичи. Нарезаю огурцы, помидоры, колбасный сыр, колбасу. Максим, кстати, заценил колбасу, ему понравилось. Все это хорошо обжариваю до золотистой корочки. Кстати, сыр колбасный обжаренный — это просто что-то с чем-то. Очень вкусно. Яичницу жарю. Как мне нравится делать свой любимый соус. Беру булочки с пятерочки, разрезаю их напополам и начинаю собирать свой сэндвич. Соус, листы салата пекинской, точнее пекинской капусты, кусочек колбаски, кусочек сыра, помидоры, огурцов, яйцо обязательно сверху и накрываю все булочкой. Посмотрите, какая у меня ППшная красота получилась. Сейчас Максим заценит. Ну-ка, как ему? Он в восторге.